еще одно стихотворение прочесть. Магеллан. Хромой командор не увидит крещеной земли. Под радостным небом Севильи не встретит зари. Растерзанный труп, надругавшись, сожгут дикари. Посмертные лавры поделят рвачи и врали. Так стоило плыть и терпеть ледяную пургу, цингу и голодные корчи собратьев своих, чтоб после 3 века подряд о тебе не гугу, чтоб славили трусов твое командорство, свалив. Так стоило жить, непосильную ношу взвалив, и лезть в мышеловку лукавой церковной игры, чтоб после тобою назвали какой-то пролив, и тупо на картах искали его шкалеры. Столетия промчат, и другие задуют ветра, другие державы поделят метущийся мир, а ты станешь мифом, растаявшим дымом костра, и строчкой в учебниках школьных, затертых до дыр. И все же, проникнувшись горькой легендой твоей, какой-то безумец наладит свои паруса, чтобы вновь бороздить безоглядные дали морей, чтоб штормы хлестали и соль выжигала глаза. Так стоило жить и сражаться, хромой командор, за души безумцев, что будут столетия спустя моря штурмовать за их юный азарт и задор, живущих всерьез и готовых погибнуть. Шутя.